Жалоба добит камин. Вот почистили. А что у тебя это? Не держит, Лёг. Дым теперь пошел туда, куда надо, в трубу. Начало работы. Труба сверху. Ничего не видно. А когда посветишь, видно. Вон он внизу зазор. И теперь чуть-чуть видно. Пробили штангой. А ершом до конца. 3 штанги по 2 метра. 6 метров. Вот он свет. Снизу фонарик стоит. Это камин. Это палки, которые натаскали галки. Труба снизу. Я бы с ладошку. Холодную трубу всегда прогреть надо. Не наклоняй, он полный баллон плюется газом внутрь. Потом уже на этот же камин. Пошла тяга. Трещина. Вот так.